Слушайте, шикарный рецепт для тех, у кого кашель, болит горло. Это просто шикарный рецепт. Берем пропорцию на 1 литр молока 4 инжира. 4 штучки инжира. Доводим до кипения. У меня тут пол-литра молока и 4 маленьких инжиринки. Доводим до кипения. И еще 15 минут вот инжир варится в этом молочке, ну, на медленном огне. И потом мы его, это лекарство, да, грубо говоря, выпиваем в течение дня. Шикарно смягчает, вообще помогает, классно просто. Вот. Я себе вот сегодня еще для профилактики что-то как-то посидела, ну, походила, где холодно было. И что-то горлышко опять у меня запершило. Я решила сразу, так сказать, помимо суджока и всего остального, подключить еще и вот такой рецептик.